Павел, что там у тебя? Мы уже минут 5, наверное, с ним возим. Не, 5 нету. Я не знаю. Что, в коряге завела? Походу, да, вытаскиваю из коряга. У тебя спиннинг очень сильно гнется. Что с ним? Да что там есть-то? Давай вытаскивай. Не знаю, блядь. Че, хоть покажи. О, маме. Заводи. Заводи. Давай. Взяли. Поздравляю тебя.